Всем привет! И сегодня мы пошли в магазин за кормом для котят, потому что прошлый корм закончился. Пойдемте с нами! I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. I'm blue, I've been deed, I've been died, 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 I've been deed, I've been died. Мы пришли в магазин, он называется Цветофор. Мы здесь купим корм. Здесь не очень дорогой. За 9 рублей. Пошлите. Мы купили корм. Таких 18 штук. Также у нас появился новый канал. Ссылочка в описании. На этом наше видео заканчивается. Котенок. Подожди, это правда котенок? Да. Офигеть. Иди-ка сюда, осторожненько, осторожно. Он пищит. Маленький. Кушать, наверное, хочет. Пойдемте его накормим. Там наше видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.